Гигиенический душ может вам навредить. 90% протечек происходит именно из-за этой штуки. А если вы живете в квартире, так вы можете затопить еще и соседей. Запомните, когда вы пользуетесь гигиеническим душем, вам всегда нужно закрывать кран. Когда у вас открыт кран, вода находится под напором в гигиеническом душе. И вот тут есть кнопка, которая его включает. Если не закрыть кран, то вода будет под давлением в гигиеническом душе. А вот эта вот штука не такая прочная, как вам кажется. И поэтому, если вы решите уехать и оставить кран открытым, по приезду вас может ждать сюрприз.